Сегодня всегда хотели знать, как делается, чтоб камель какой-то там, вот, не камель, а минка, чтоб горели. Ну, вы поняли, я сейчас подберу все балки. Обязательно надо это все делать на стене. Я сейчас делаю стену, там мини какой-нибудь домик. Обязательно его надо делать в углу своего дома. Потому что так надо. И еще я забыл, надо взять вот эту штуку. И смотрите дальше. Вот я поставил, так вот сделайте. Дальше сюда ставим раз, два. И на каждом можно поставить, например, тут воду, а тут огонь. Это все закрываем стекалом. Дальше отходим. Вот тут у нас, значит, вода, а вот тут, значит, у нас огонь. Не забывайте брать редстоун, как я просто забыл. Я просто пришел в другой мир. Я помню, что тут только все мои постройки идут. Вот так, вот так, вот так, вот так. Надо, главное, не подцепить. Например, вот тут у нас там будет кнопка. Идемте в наш домик, запоминаем, значит, тут кнопка. Стойте, или я что-то перепутал. Сейчас. Мы сейчас исправим ошибку с вами. Я что думали, я буду переходить от вас? Никакой не переходить. Чтобы вы поняли. Так, включаем. Смотрим. Значит, у нас тут не затягивает. Дальше, если у кого-то далеко, берите уже, повторите и ставьте. Вот. И сейчас у нас зажжется огонь. А следующий у нас будет... Сейчас проверим. У нас идет огонь, ребят. Вот огонь. Работает. То есть мы нажмем еще раз на эту кнопку. Чего? Да, точно. Если, да, у кого-то все, идем дальше. Подсоединили. Подсоединим. Так. Идем дальше. Аккуратненько. По строгой линеечке. Идем вот так. Туда поднимаемся.
Давайте поставим где-нибудь вот тут даже. Нам надо взять. Простите, но я вас хочу огорчить. Ну, вам придется добывать все. Идите в ад и добывайте кнопки. Я вам скажу, какие надо. Кнопку такую синюю и такую красную. Сюда красную. Сюда будет. Выключим. Опа, ошибочка. И все. Ставим сюда. Вот сюда вот синий, а вот сюда вот красный. Или может вы просто так кнопки нажать и можете просто выключить. Всем пока!